Гремит, стучит, к тебе бежит. В эфире София, работаем с Таро, дорогие друзья. Давайте посмотрим, что спешит в вашу жизнь, ну и что, собственно, с этим делать, да. Итак, я начинаю. Сделаем вашу сигнификацию, в каких вы сейчас энергиях. Вот что происходит в вашей жизни. Ну, лучше в каких вы сейчас энергиях, потому что в вашей жизни могут происходить совершенно разные события, да, но энергии, ну, например, если вас когда-то там обидели, вы можете все-таки быть еще в этих энергиях, при этом где-то и радоваться жизни, да, и развиваться и так далее. То есть, какие ваши энергии, что у вас вот внутри происходит, скажем так. Ну, вы борец, вы человек-борец, да, вы человек справедливый. Можете быть, здесь император, да, это даже если вы женщина, либо у вас есть такой император, потому что император в прямой позиции, да, это женатый человек, либо вы боретесь с таким императором, потому что здесь девятка, да, я уже устал, я устала, у меня не получается, да, ищите, скорее всего, да, может быть, еще того, кто вам поможет именно защитить свои интересы. Девятка. То, что мне дорого, да, оно постоянно как бы под вопросом. Я могу это себе оставить, да, в этой жизни, либо у меня это отберут. Вот здесь могут быть такие энергии. У вас, конечно, по девятке может быть усталость, да, головные боли как минимум. То есть здесь может быть постоянная усталость от того, что, опять-таки, мне что-то постоянно нужно отстаивать, да, это может быть долгое даже время, мне нужно за что-то бороться, да, мне нужно где-то постоянно вот себя защищать, и то, что мне дорого, поэтому вы в какой-то борьбе очень долгое время. Хочется по императору ясности, хочется порядка, да, вот, возможно, вы боретесь за этот порядок, либо за какую-то вот свою все-таки справедливость. Ну, здесь на дне колоды четверка пентаклей, скорее всего, это какие-то все-таки... Либо вам хочется в отношениях ясности, да, и, скорее всего, это относительно либо работы, либо ваших каких-то ресурсов, да, чтобы они к вам пришли, или как минимум, чтобы при мне осталось то, что у меня есть, да, пусть вот так будет, не давайте мне ничего, но не забирайте, да, вот здесь такие могут быть энергии, то есть вы борец, вы сильный человек, император, даже если вы женщина, опять-таки, вы сильный человек, вы человек властный, вы любите и умеете держать все в своих руках, да, но вот здесь приходится постоянно, знаете, как постоянная борьба, вот так скажем. Давайте теперь посмотрим, да, что спешит в вашу жизнь, что спешит в вашу жизнь. Император, смотрите, вы можете бороться с таким императором, это может быть, например, глава государства даже, да, либо ваш начальник, например, когда вы постоянно, вам нужно себя подтверждать, как бы, да, я нормальный работник, да, я там поднимать квалификацию, может еще что-то, то есть вы что-то определенно отстаиваете в этой жизни. Это ваши основные энергии, да, когда вы вот можете много времени тратить и думать даже, да, либо искать других людей, что и кто мне еще поможет. Итак, что спешит в твою жизнь? Что спешит в твою жизнь? Для борцов, что спешит в вашу жизнь? Давайте смотреть, дорогие мои друзья. Ну, смотрите, здесь что-то будет неприятное. Если вы человек не одинокий, если вы человек семейный, да, то здесь, скорее всего, будет развал схождения, как говорится. Вот, потому что здесь троечка мечей, это неприятность. Это, да, треугольник может быть, когда вас предают, например, либо какая-то информация, которая к вам придет, она вам не будет нравиться, да, она вам, как бы, мне такой не подходит, да. Ну, и может, конечно, ранить сердце, скажем так, поэтому очень важно научаться, опять-таки, разную информацию. Во-первых, перепроверять. Это может быть неправдивая информация, во-первых, да, нужно перепроверять. Не нужно сразу принимать близко к сердцу. Нужно научаться, да, останавливаться в этом мгновении, когда что-то к вам приходит такое в жизнь, да, что вам не нравится. Нужно останавливаться и, конечно, здесь лучше всего иметь возможность, да, заняться дыхательными практиками, хотя бы 10 минут подышать, потом уже переходить к разбору, скажем так, этой информации, к ее проверке и так далее, да, нужно успокоиться, поберечь свое сердце. Но здесь умеренность перевернутая, понимаете, что-то будет, либо кто-то будет вас выводить из себя, да, выводить вас из баланса. Здесь для кого-то, смотрите, король пентаклей, то есть если вы, опять-таки, в отношениях, то здесь может что-то идти не так в семье, да,
да, то есть вы узнаете, либо вам просто скажут, ты потерял для меня ценность, да, либо потеряла, например, вот, либо вот что-то от короля такого, может быть, он скажет, что мы больше с тобой не работаем, да, и так далее, либо ты не получишь все-таки то, что ты хотел, может прийти информация, что кто-то, да, здесь неразумные люди по умеренности перевернутой проходят, да, и, возможно, придет информация, например, да, что кто-то посягает на ваш также самотрон, даже если вы женщина, король Пентаклей, это женщина-достигатор, женщина, которая умеет зарабатывать, знает, как распоряжаться этими, собственно, ресурсами, да, вот, поэтому здесь, конечно, нужно быть осторожным. И я хочу раскрыть все-таки король Пентаклей. Это о чем? Потому что если это не мужчина, от которого вы узнаете какую-то плохую новость, например, либо о нем, да, может быть, это ваш мужчина, к примеру, то тогда это ценность, да, то есть что-то ценное, вы можете узнать какую-то информацию о том, что для вас ценно, и вот, ну, здесь что-то не так, либо кто-то хочет отобрать что-то, да, либо трон, когда уже шатается подо мной, и мне это не нравится, я нервничаю, ну, и так далее. Давайте я раскрою король Пентаклей конкретнее, пожалуйста, здесь о чем король Пентаклей, конкретнее о чем? Ну, это треугольник, дорогие друзья, вы узнаете, смотрите, вот здесь просто подтверждает, видите, здесь еще одна карта, тройка кубков, так же самое, она говорит про треугольник. Если это не, смотрите, если это не в любви, если вы человек не женатый, не замужняя, да, то это может быть в отношении денег, либо каких-то ресурсов. Здесь могут проходить так же самое, да, вы можете узнать о том, что у вас воруют деньги, здесь может быть какая-то двойная бухгалтерия, да все что угодно, понимаете, какие-то подставы, то есть, либо когда ваша информация сливается куда-то, да, рассказывают, там, вы кому-то рассказали, где вы сейф свой спрятали, да, иногда люди и так даже делают, да, они делятся очень важной информацией со своими подружками и друзьями, и эта информация все равно в итоге выходит, да, то есть здесь что-то вам может не нравиться, но тройка кубков, это вы узнаете про какое-то предательство, да, вот, давайте посмотрим, что вам делать с этой ситуацией, вам как реагировать лучше, да, вот вам как реагировать на всю эту информацию, на эту ситуацию, как вам нужно реагировать, Смотрите, феноменально, да, я назад положила эти карты, вы видите, то есть, смотрите, идет все-таки, вот у меня такое ощущение, здесь идет как закольцовка у вас, понимаете, долгое время вы боролись, может быть, за свои отношения, да, за то, чтобы наладить отношения вот с этим человеком, который для вас императором есть, да, то есть важный человек, и я спрашиваю, как вам себя вести, отстаивать себя, свои границы, что со мной так нельзя, император, он не будет позволять, чтобы его обманывали, он не будет терпеть в доме человека, да, ну, либо иметь отношения с тем человеком, который его предает, понимаете, поэтому вам нужно здесь, и опять это защитник интересов, вам нужно обратиться к человеку, который есть защитником интересов, да, это юрист и так далее, вот, чтобы вас здесь все-таки чтобы вас защитили в любом варианте, да, здесь может быть все что угодно, документация по девятке жезлов, это когда я отстаиваю мои ресурсы, да, может быть, я сейчас уже понимаю, что мне нужно, например, если общий бизнес, здесь, конечно, и про отношения может быть, да, предательство все-таки, и у кого-то про бизнес, понимаете, но вы можете узнать не только, что от вас гуляют, например, да, по этим картам, а что ваш любимый человек, к примеру, он уже, например, если вы с ним в отношениях, он уже как-то делит и сделал какие-то первые шаги для того, чтобы что-то больше себе оставить и так далее. То есть здесь у вас две карты, да, которые вот неприятные говорят, поэтому здесь недвижимость может проходить так же само, да, то есть любые ресурсы, которые нужно поделить. Хорошо, что поможет вам все-таки отстоять. Император, понятно, да, но вам внутренне, что вам поможет отстоять здесь свое, чтобы вы не остались голым боссом, как говорится, что поможет вам отстоять свое. Ваша ценность, семейные ценности вам помогут отстоять свое, да, ну и смотрите, здесь королева Пентаклей, она уже перевернутая, то есть я забираю семейные ценности с собой, я выхожу из этих отношений, я больше так не хочу, я ценю себя, да, я понимаю, что я достойна того, чтобы жить счастливо, для того, чтобы иметь возможность, да, по десятке, иметь все для моей жизни. Я достойна того и достоин, да, чтобы иметь хорошие отношения. То есть здесь, видите, карта говорит, уходи и забирай с собой ресурсы.
ты найдешь другого человека с семейными ценностями, которые у вас будут схожие, да, вот в этом вся проблема, что люди сходятся разные, но это хорошо, мы все разные, нет, даже близнецов нет одинаковых, но сходятся с разными семейными ценностями, то есть у одного они есть фактически, да, вот все для семьи и так далее, а другой все погулять, например, да, ну где же здесь схожесть? Вы никогда не переделаете другого человека, если он этого, собственно, не хочет, понимаете? Поэтому здесь вам нужно уходить. Ну, развод в данном случае, да, скорее всего, если это совместный бизнес, так же само разделить, но вы должны десятка, да, вы должны оставить при себе, поэтому какие-то ценности, да, поэтому вам нужен, опять-таки, видите, может, вы уже в этом пути, да, просто карты вам сейчас подтверждают, возможно, у вас какие-то сомнения возникли, да, потому что ведь карты опять вышли те, которые у вас на вашей энергии, да, то есть, и они подтверждают вам о том, что ты на правильном пути, да, тебе нужно выходить из этих отношений, забирать свои ресурсы, и потом у тебя будет все хорошо. Давайте посмотрим подводные камни, какие здесь могут быть. Подводные камни. Туз Пентаклей, смотрите, возможно, очень часто, да, Туз Пентаклей, это какой-то шанс, когда вам скажут, давай, я все исправлю, не нужно, ничего не дели, да, давай останемся в этих отношениях, давай все будем заново, то есть дай мне шанс, да, и вы дадите шанс, скорее всего, вот, это будет подводный камень, понимаете, тогда вас все равно обманут. Очень часто, это даже из жизни вот моей клиентки, вот так у нее случилось, она дала еще очередной шанс человеку, но он в это время, пока были вместе, он, во-первых, сделал ее невменяемой по документам, и он работал с документацией в то время, пока она успокоилась, как бы расслабилась, вы понимаете, он себе продолжал гулять, он просто стал немножечко хитрее, и в итоге ей очень много времени пришлось тратить на то, чтобы доказать, что она вменяемая, что с ней все хорошо, и вообще как это было, и чтобы себе вернуть хотя бы что-то, вы понимаете, то есть она, ну, практически голая босса, он ее потом и сам начал выставлять за двери, когда он решил свои денежные вопросы, да, документальные, скажем так. Поэтому, дорогие друзья, берегите себя, имейте свою ценность впереди себя, да, имейте свою здесь ценность, не нужно размениваться, если вас не ценят, это значит, что вы себя тоже обесцениваете, тогда нужно выйти из этих отношений, понять, какой урок вам нужно было взять и работать с тем, да, чтобы больше вот такие люди к вам не возвращались, но работа должна проводиться внутренняя, мирного неба, и, конечно, приглашаю к себе на личные консультации, на ментальные чистки, что, в свою очередь, поможет вам вернуть счастье и удачу в жизнь. С уважением, София.